Итак, всем привет, с вами, не как всегда, я подождал 3 недели, чтобы снять, и вот я с вами. И мы сегодня поиграем в Gangster Dance. Как вы видите, я прохожу миссию на этой машинке. Я ее не покупал, но она стоит, если по меркам такого, то она стоит 630 с чем-то там алмазов. Или какого-то там засраного говна. В общем, я сейчас хочу... давайте, в общем, не будем это доставлять. Давайте я перейду к главному. Мне пришлось здесь снять, потому что у меня мало подписчиков. Я попрошу вас подписаться, чтобы было больше роликов. Я буду снимать... Если вы подпишетесь, я буду снимать 2 ролика в неделю. А так я обижусь. Так что подпишитесь на меня. И еще я хочу порекомендовать вам сколько там 3 канала. Один канал моего друга. Точнее, все эти 3 канала, нет, 2 канала моих друзей, да. Советую подписаться на канал Turbo Gleb 2005. Хороший канал. Такой хороший. 13 подписчиков. Больше, чем у меня. Наверное, я его скоро догоню. И подпишитесь еще на канал моего друга Мистер Херобрин. Да, Мистер Херобрин, да, подпишись. Канал Мистер Херобрин. У меня лаги, простите. Это всегда. Зачем я зашел в магазин? Он меня достал. Вот, да. Ваханалия. А может здесь... Нет, не это говно. Вот это. Хотя это не говно. Но все равно я называю все говном. Все говно. Все. Здесь сядь этого сраного машина. Пидор, ты что стоишь? Ты что стоишь? Пацан, ты реально что стоишь? Нет, я просто спрашиваю, чего ты стоишь? Как вы видите, нам ничего не выпало. Это Гангстер Вегас и не GTA, поэтому все будет очень просто угнать от копов. Или нет. Так, давайте еще проездимся. Извините, у меня реальные лаги. Потому что у меня планшет мой загружен полностью. Реально полностью. И можете, пожалуйста, написать мне ссылочку. Не ссылочку, какую ссылочку? Уже вообще охренел я полностью. Напишите в комментариях, как можно снимать видео с тем, чтобы меня было видно. Не полностью, чтобы меня было видно, а вот квадратик здесь стоял вот рядом с картой. Загорожал немного карты. Стоял такой квадратик, где будет виден я. Вы понимаете, о чем я надеюсь. Напишите в комментах. Мне это поможет. И вы увидите мое лицо. Если подпишется кто-то новый, то вы увидите мое лицо. И пожалуйста, добавляйтесь ко мне в друзья ВКонтакте. Я всех добавляю. Можете мне писать заявку в друзья, я всех добавлю. И еще, пожалуйста, напишите в комментариях, как создать группу ВК. Вы можете меня найти в Вайбере. Написав Глеб Худяков. Все. В Вайбере я так записан. Нет, я просто Глеб записан. Просто напишите в Вайбере в поиске или напишите мой номер телефона. Слушайте и запишите потом. +375 29 927 14 43. Понятно? Так, что мы будем делать? Давайте я сейчас отправлюсь куда не надо, куда... Сами понимаете, куда. Жалко, там не убирают оружие, куда я сейчас направляюсь.
Надо переодеться, когда я туда подъеду. Вы уже знаете, куда я еду, где я остановлюсь. Вышел такой, как Питер, убери ты это говно. Убери. Зайди и перейди, потому что ты реально выглядишь как мудак. Ну реально, пишите в комментариях, кто считает, что мой чел выглядит как мудак. Ну сейчас я его переодену. Считайте, во что его переодеть. Это говно. Да. Может, это не говно. У меня все есть. Использовать такой. Нет, это полное говно и дерьмо. Ну, в общем, все выражения в мире. Потому что обычные цвета. В маечках, ну как бы тоже вот такой обычный. И здесь, ну я как бы хочу у тебя вот обычную такую прическу. Я считаю, что это модно, но как бы вот. Ну вот как-то вот так нормально использовать. Давайте продолжим. Я сильный? Пишите в комментариях, я стал стильным или нет. Ну, заходим куда не надо. Привет, мужик. Как дела? О, привет, тёлки. О, да. Что ты делаешь? О, да. Женщина, иди сэй. Что это было? Что ты не танцуешь? Извините, это был очередной лаг. Сейчас сюда приедут кубы. Ну так, давайте я сейчас помру быстренько. Кто бомбит? Пока. Так как у меня плохие лаги, вы сами понимаете, что эти лаги добра мне не принесут. Ну, так что я закончу этот засранный ролик. Да? Я ж говно. Так, стойте, пацаны, стой. Стой, чувак, стой. Давай помрем как нормальные мужики. Вот ты понимаешь как. А как поминают нормальные мужики? Ты, чувак, задрал.
погоришь потом. Потому что я как-то вот сейчас захотела вот взять это говно, наверное, использовать. Хотел нормально погореть. Я тоже горю, ура. Итак. Итак, если вам понравился этот ролик, ставьте мне лайки и подписывайтесь на мой канал. И если вы хотите узнать, как я вот это сделал, заканчивайте программу. Я напишу в комментариях, какую программу вам надо заканчивать. Если у вас Samsung, если у вас другие телефоны или планшеты, ну, если у вас телефоны, лучше на телефон Мобизена, программу Мобизена не заканчивайте. Samsung не пойдет на другой марке, кроме Samsung. Давайте все это напишу в комментариях. И если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Геймер в Законе 14. Так, все... еще экстренное сообщение. Я сейчас еще один ролик сниму. Ну да, как бы экстренное сообщение. Все пока. С вами, я говорю, все, до свидания. Хай тут. Васька, снимай. Что? Говно.